Десятки всадников на лошадях выехали на вечерние улицы испанского городка Сан-Бартоломе-де-Пинарес. С их торжественного шествия начинается старинный фестиваль «Лас Луминариас». Его считают праздником очищения. Наездники направляют своих лошадей прыгать через большой костер. Считается, что если животное прошло через обряд, то весь год оно будет здоровым и невредимым. В то же время эту 500-летнюю традицию критикуют защитники животных. По их мнению, с лошадьми обращаются негуманно. Власти города и организаторы фестиваля не согласны. Животные не пострадали ни разу. Правительство сообщества Кастилия и Леон присылают ветеринара. Еще одного нанимает город. Во время фестиваля ветврач делает обход по всему городу. Ежегодные отчеты всегда хорошие. С лошадьми ничего не случается, ожогов нет, потому что их хвост убран. Лошадей смазывают, их пот также служит защитой. Копыта тоже не обгорают, поскольку оказываются в огне лишь на секунду. Это так же, как пробежать босиком по огню. Ничего с ногами не происходит. Местные жители тоже не видят в прыжках через костер ничего опасного для лошадей. Не похоже, чтобы животных заставляли. Ведь если лошадь один раз попробует перепрыгнуть и ничего не случается, то делает это снова. Для нас этот праздник означает, что наши лошади очищаются. Мне 75 лет, и я ни разу не видел, чтобы что-то случилось. Праздник «Лас Луминариас» отмечают ежегодно в канун Дня Святого Антония. В Испании его считают покровителем домашних животных.